Привет. Здорово. Откуда ты? Ставропольский край. Понятно. О чем хочешь пообщаться? Без разницы. Но я ищу россиян, которые поддерживают СВО. Ты ищешь россиян, которые поддерживают СВО. Правильно. Ну, что такое СВО? Война. Нет, войну я не поддерживаю. Ага. Ну, это война. Нет, СВО это не война. Нету в законах Российской Федерации понятия СВО. Это война, вторжение на территорию другого государства. Поч -по Почему нету? А где в законодательстве ну, Российской Федерации есть термин специальная военная операция? Ну его обозначили и приняли в, в Государственной Думе перед началом. Нету нету закона СВО, нету такого понятия в российском законодательстве. СВО есть специальная операция, есть КТО, операция а сво такого понятия нету закончится война у вас вернутся россияне им будут задавать вопрос а ты кто а он не скажет что он воевал и не скажет что где-то проходил службу на сво потому что войны не было по российской логике а сво не предусмотрено законом ну почему? У нас есть ветеран боевых действий, уже как бы люди с, с этими с удостоверением ветерана боевых действий. Но вот ему зададут вопрос: ты где воевал? Он скажет, а я не воевал, войны не было. Я был на СВО. А, а ему он, зададут он, он вопрос: пров... а что такое СВО? Он, он, проводи... он проводил специальную военную операцию. Так нету законодательства Российской Федерации термина СВО. Понимаешь? Нету, нету. Я, я, не, я не задавался этим вопросом. Ну, на четвертый год уже пятый скоро начнется вот это. СВО. Знаешь, что такое СВО? Это специальная венесуэльская операция. Когда спецназ Трампа прилетел в Венесуэлу, арестовал Мадуро и улетел без потери три часа. Вот это действительно СВО. А да, то, что вы Югославию... проводите, это подожди, война. Подожди, подожди. Куда прилетел? В Югославию. В Венесуэлу. А, Венесуэла. Ну, вот это СВО. А то, что вы развязали против Украины, это полномасштабная война в Европе. Нет, так были же обозначены четкие цели. Ты что, статировал? Гитлер, когда начинал спецоперацию Барбароса против Советского Союза, у него также были свои цели. Он войну не начинал и не объявлял он войну Советскому Союзу. Он объявил э, спецоперацию Барбароса Советскому Союзу. Нет. Да, это уже позже. Начали называть вот эту спецоперацию Барбароса войной, потому что это действительно была война. Ну так операция Барбароса это не была специальная военная операция. Ну, термина, как СВО, нигде в мире не существует. Есть термин специальная операция. Ну, теперь существует. Нету, нету даже в международной практике э, такого, э, такого термина. Теперь, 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 теперь есть. Ну нет, в Российской Федерации в законодательной базе нет. Но ну, в, в мировой практике не, не было такого, что президента можно выбить откуда-то из, из своей страны, а теперь есть. Теперь можно из любой страны взять и. Нельзя, президента. нельзя. То, что сделал Трамп по отношению. Можно. К, то, что сделал Трамп по отношению к Мадуро, к президенту Венесуэлы, это осуждается. Это чистый. Это Я правильно. правильно, это осуждается всеми участниками НАТО и стран Европейского союза, даже Российская Федерация это осуждает, и нельзя это делать. И вот специальные военные операции также все э, осуждают. Почему? Потому что, во-первых, Российской Федерации нет законодательной базы, а во-вторых, Российская Федерация развязала войну против другого государства. Хорошо, почему ООН тогда не осудила это? Как же не осудила. Постановление, постановление ООН от. Какого там, 20, 25 февраля 2022 года. Там четко написано, что осуждаются все действия Российской Федерации по отношению к Украине и называется это в международной практике агрессия. Не ну, войной, но это не. Но они агрессию это называют, но не войной. Потому что в юриспруденции не. Потому что Украина сама не называет это войной. Нет, не, не существует в юридической практике. О, Украина, Украина. А, а давай по очереди говори, Давай. Ты вот соврал. Ты только что соврал, что Украина не называет это войной. И другие страны. А я тебе отвечаю, потому что в 1946 году заменили слово "война" на слово "агрессия". И в документах международных или внутренних документах используется слово "агрессия". Что это означает? Это вторжение одного государства на территории другого государства. Понимаешь? Заменяется слово война, но не используется в документах. Ну, во-первых, ты не прав. Обоснуй. Давай. А я открою сейчас твое обоснование. Ты мне скажешь, куда зайти. Давай, где сколько... Вот смотри, давай. Вьетнамская война. Открывай. Это была война или это агрессия была? Агрессия. Открывай. Ну, что, что, что именно открыть? Почитай. Я открою, что именно открыть. Ну, как называлась Вьетнамская война, где у США какого-то принимало участие? Хотя где Вьетнам и где США? Давай я задам вопрос: какая спецоперация проводилась в Вьетнаме, когда Соединенные Штаты Америки присоедин... присоединились к боевым... к боевым действиям? Ну, какой хитрый вопрос. Что-то не услышал меня. За -за Зачем mm -hmm. было говорить слово спецоперация? Да. Как назвать конфликт Спец, во Вьетнаме? Спецопер... Спецоперация «Феникс» она называлась. Нет, давай так, как назвать конфликт во Вьетнаме? Вот так. Так он назывался спецоперацией «Феникс». Но это со стороны Америки. А так это как? Не, это в международной практике называется спецоперация Хорошо, «Феникс». Хорошо, Иран -Ира... Ира... Ира... «Ирано-Иракский» конфликт. Только не называй слово спецопер... спецоперация. Давай, «Иран». Как назывался «Ирано-Иракский» конфликт? Политическое название в середине Ирана э, «Война Саддама против Ирана». Ой, в, Ирак, в Ираке. Э, название в Иране «Священная защита». Это конфликт был. Внутри государства они это называли «Священной защитой», вторые называли это э, «Война Саддама против Ирана». А в международной практике ну, это агрессия двух сторон. Конфликт можно ну, еще назвать. Пускай, пускай агрессия, что теперь? Это в истории мож, могут написать, что вот была война между одной и другой стороной. Вот так же самое сейчас между Украиной и Россией. Это называется агрессия. Но в учебниках в истории будут писать, что Россия напала на Украину, началась российско-украинская война. Где-то во внутренних документах Украины это может упоминаться как война. Но в международной а практике не это может, агрессия. Не может, не может в учебниках так случиться, что напишут, что Россия... Вмешалась в гражданский конфликт э, на Украине, чтобы его остановить? У нас не было гражданского конфликта в Украине. Да ладно, а с 2014 го года что у вас было? Граждане Федерации начали захват территории Украины. Сперва Крымский полуостров аннексировали, Шу -шу -шу. А, далее, а далее начали войну а. на территории Донецкой. А, Луганской, а, и а, а где на территории Крыма были боевые действия? Ты не, ты не услышал, я повторюсь еще раз. Агрессия. Это вторжение одного государства на территорию другого. Ты можешь, ты можешь напасть на другое государство и без единого захватить какую-то территорию. Это уже агрессия. Какие-то спецслужбы или же армия пересекли государственную границу и могли активизироваться в тот же самый день, а могли, как это произошло в Крыму, через месяц. Вот Гиркин-Стрелков, он приехал э, в конце января месяца. Вот. А активизировался в конце февраля месяца. То есть месяц он просидел в Крыму, а далее начал спецоперацию по захвату Крымского полуострова. Прилетел он тогда э, с патриархом, если, то, не, не патриарх Кирилл, не помню, кто-то с ваших э, московских этих... Э, а, а сколько у него танков было, подожди, сколько самолетов подожди. было? Кто-то с московских батюшек приехал в Украину и привез дары волхов. Как-то так они назывались. Вот сперва на Майдан в Киев, а далее а Гиркин был тогда охранником, частной компании работал. И далее он поехал в Крым, он охранял эти дары волхов. Вот. И в Крыму он остался, эти дары волхов уехали далее в Санкт-Петербург, Сан а Гиркин со своей, со своей охраной остались там. А внутри... А, ну то есть... Если считать от Гиркина начинать, да? А в середине Крыма находились регулярные войска армии Российской Федерации, спецслужбы ФСБ и другие структуры. Далее они начали подготовку к аннексии Крымского полуострова. И вот 20 февраля, когда Министерство обороны Российской Федерации награждало всех участников, сколько там, 700 граждан Российской Федерации получили медаль за захват Крыма. Вот 20 февраля вы активизировались и начали захват Крыма, не объявив в Украине никакой спецоперации. Вы тогда побоялись. Зеленые человечки какие-то, да? На бронетранспортерах приехали, А, а, ч, а ч, ч, чего, побояли, чего побоялись? А побоялись получить очень э, жестокий ответ со стороны американцев и Европейского Союза. Да? Да, как сейчас, например. Все время рассказываете, ну, санкции что можно снять. А это плохо, когда вы танкер захватываете. Нельзя так делать. А Россия хочет продавать свои энергоресурсы. Это сейчас Российская Федерация спустя 4 года как-то пытается теневым флотом обойти вот эти ограничения. А в 2014 году что бы вы сделали? Вы не признавали. Не признавались до 2022 года. В 2022 году... А, нет, подожди. Путин в 2014 году сперва сказал... Зеленый человечка ⁇ это не наши люди. Далее, да, наши были там спецслужбы, они стояли пер, перед людьми, они а за людьми сперва, просто смотрели, контролировали эту ситуацию. Далее он четко сказал, да, наши спецслужбы там э, занимались блокированием воинских частей. Путин сам признал это. Совет Федерации 1 марта одобрил решение Путина вводить войска в Украину. Это ж мы все помним. Угу. Именно 20 февраля есть, вы начали то есть, агрессию. Да, то, то есть первый напал Гиркин, да, на Россию? Нет, Российская Федерация. А, ну, то есть Гиркин это вся Российская Федерация. Нет. Да? Я же тебе только что рассказывал, что там находились российские войска, которые активизировались. Переброска десанта. Так российские войска в Крыму были всегда. Правильно! И они, нарушив Крым, договор Харьковский, вышли Крым, со своих. Крым вообще это русский полуостров. Крым это. Крымский полуостров – это земля крымских татар. Там коренные народы проживают. Караимы, крымчаки и крымские татары. А русские – это мигранты, которые приехали там жить. Да? Да. Они вот с турками… Да, у турок отвоевали. Крымский и все, и полуостров является территорией, вот искренно, территорией, территорией крымских татар. того, кто за него бился и кто его отбил. Нет, нет, коренные народы а вы, если есть. Если хотите как-то по-другому… Коренные народы есть. есть. Такой... Ты понимаешь, что вы пока россияне не начнете читать какое-то международное право, пока вы не поймете, что у каждого народа есть своя земля, вы не поймете этого. Крым это территория крымских татар, это их исконно крымская земля, не русских. У во... русских у русских московская область это московское княжество когда-то было, вот это территория русских. Не больше. А, Укра... а Украина это Винница и этот, как его там, что-то еще. Я рядом, живу в Донецкой области, город-герой Комсомольск, это земля украинцев. Они здесь жили всегда, и на начале образования Советского Союза здесь большинство населения общалось на украинском языке, пока российская, советская власть в Кремле не начала депортировать местное население вообще, на Сибирь. Вообще, советская власть делала такую вещь, как украинизировала. Эти земли, чтобы они наоборот на украинском языке. Говорили. Именно поэтому из Донбасса вывезли сотни тысяч семей на Сибирь украиноязычного населения. Вот, а Сибири русскоязычное население привезли к нам на Донбасс. Давай ты не будешь врать. Ну. Ага. Именно, именно поэтому Российская империя издавала указы о запрете публикации книг на украинском языке, а э, Советский Союз русифицировал все народы Советского Союза. Все 15 республик пали под процесс русификации. Казахстан, Украина, большинство казахов, украинцев, узбеков, таджиков, белорусов, стран, тем более Балтии, Вы, не общались хочет, никогда хочет. на русском языке. Так потому что переводить на каждый вот этот язык народности всю литературу, научную, техническую, это было бы очень сложно. Ну, видишь, а ты говоришь, что украинизация была, а сейчас сам себе противоречишь. Прав, противоречишь. Правильно, это была русификация, ты ошибся терминами. Но Украину, Украину на самом деле в советские времена все было вывески, газеты, все было на украинском языке, не на русском. Не занимайся враньем. Встретить, За час... встретить украинский язык действительно можно было бы где-то в каком-то населенном пункте, не больше. Но большинство большущих городов, маленьких город городов, они проходили процесс русификации. Потому что изменялись названия улиц, они были русифицированы. Также предп... выпускались газеты на русском языке, радио на русском языке было. Ну, не нужно, не нужно врать. Мы все-таки помним, как здесь мы жили и, и что говорят наши предки. Я тоже помню. Ну, слушай, мы у меня праба, отошли от главной темы. Российская Федерация развязала войну против Украины не -не -не, почему, 20 почему? февраля в 2014 году. Называется это в международной практике «агрессия». Это не агрессия. То, yes. что крымчане признали, что они не хотят жить э, с Украиной, а потом потом присоединились к России, это не агрессия, это волеизъявление народа. это было применено в, в Югославии. Это mm -hmm. поэтому все за все это ООН и там Америки, всякие эти Европы. Russia, так уже было. Так Ю Югославия это было федеративное государство. Там было сколько, 6 или 7 республик. Так они априори имели право на референдум, на референдум, потому что Югославия территориально это не страна, а государство, политический строй, как Российская Федерация. Вы не страна, вы строй политический, как Европейский Союз. Европейский Союз это не страна, это политический строй, как Советский Союз. Это не страна, это политический строй. А Украина это страна, и внутри нашего суверенного государства есть автономная республика. Крым это автономная республика Крым. И она... В составе Украины, правильно я понимаю? Составил, было, пока это было... Не, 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 подожди. Теперь расскажи мне, на каком основании Крым проводил референдум, если он был частью Украины? На, на основании того, что у него своя конституция и свой парламент. Правильно соглашусь, в конституции Украины четко написано, что у, конс... что у Крымского полуострова есть своя конституция, которая не противоречит законам Украины. Украины, так Украина развалилась. Нет. Нарушила свою конституцию. Не-не-не, и... подожди, подожди. Ты, ты, ты уходишь, уходишь, уходишь. Если смотри, давай по очереди. По очереди. Подожди, ну давай, я тебя очень долго слушал. Теперь ты меня послушай. Майдан был. Да, У. это митинг был. Януковича, Януковича выгнали нет, незаконно. Нет. Незаконно выгнали? Нет. нет. Как нет, аж, а куда, а куда? Сейчас я тебе покажу заявление а, Януковича. Типа, ти, типа сам усунулся? Нет, он сам заявил, что он убежал. Смотри, сейчас я тебе включу. Нет, так он из Харькова, из Харькова. А он сейчас? А, я, я сейчас включу интервью. тебе видео. Смотри, послушай, минутку, минутку, он рассказывает сам. Заявление от 28 февраля 2014 года. 28 февраля. Телезрители, уважаемые журналисты, настало время мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины против тех, кто пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной своей жизнью и жизнью своих близких. Поэтому я утверждаю, что Януковича никто не выгонял. Янукович убежал со стороны и не управлял этой страной. Подожди, пожалуйста. Вот ты вот очень много говоришь, очень много говоришь. Он тебе сейчас... Русским по-белому сказал, я вынужден был покинуть Украину под страхом своей жизни. Да, на него охранник, охранника, когда он там с Харькова... Не, охранника не Или врешь. Его охрана, Его охрана э, подтвердила тот факт, что на Януковича никто не совершал факт нападения. Ты или нет, пожалуйста. А ты врешь, когда будешь врать, я буду тебя перебивать. У меня такая информация, что было... Кортеж для охранника mm -mm. потом он перелетел на вертолете в крым а с крыма его перевез, перевезли в ростов было такое но это не делает его не президентом он как был президентом так и остался у вас почему зима, летает в америку а вы почему-то не ой убежал ой убежал он же улетел в америку или в европу его нету там по, по неделям а вы же не ой, убежал, ой, там сам... Так президент Украины продолжает выполнять свои полномочия и подписывая законопроекты. То есть он как глава государства продолжает выполнять функции своего офиса. А Янукович не выполнял свои обязательства конституционные. Он же сам заявил, что он убежал. Нет, не, не этот, кричи, не нужно кричать. Я тебе отвечаю на, на твое вранье. Янукович убежал, он сам это подтвердил, он не управлял государством. Тебе не задавал вопрос, Тарас. Нет, ты мне задал вопрос, и сам хочешь на этот вопрос ответить. Не нужно на, э, отвечать на свой же вопрос, я могу за тебя ответить. Он, даже если он уехал на территорию другого государства, он не перестал быть президентом. Ему что, импичмент э, объявили, он. Он сам объявил о том, что он не хочет больше… Так быть его или, никто не отстранял. Или по… Со, или по со, так е... его самоусунули. Почему? Никто. Рада его сказала, что он самоусунулся. И назначили кого? От выполнения своих полномочий а не от поста президента Украины. Янукович потерял свой пост президента Украины, когда на пост президента Украины вступил Петр Порошенко. Ты хотя бы прочти внимательно постановление Верховной Рады Украины. Янукович заявил, что он убежал, он не выполнял свои обязательства, не подписывал законы. Это самое главное, он ежедневно должен подписывать законы когда ему Верховная Рада Украины их отправляет. Он этого не делал. Он не представлял Украину на международной арене, а также не проводил совещания внутри Украины. Вот И его отстранили от выполнения этих обязательств. Эти обязательства выполнял, точнее он самоустранился, потому что не выполнял их. Эти обязательства выполнял Турчинов, а статус президента он потерял, когда пришел Порошенко. Кто? может его отстранить от президентской никто должности. его не устранял он сам отбежал рад, от... рада сказала что он сам усунулся и его устранили. правильно не отстраняли его от э, поста президента а, а, а ничего что на тот момент Украина это парла президентская парламентская нет президентско парламентская президентская была пр пр президентская -парламентская, парла... парламентская а вот когда и вот после того как Порошенко пришел Взяли, сделали парламентское президентскую Смотри, я вот отк... сейчас на отк... Зеленского отк... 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 открываю постановление Верховной Рады Украины. Постанова. А, не, подожди. Искусственный интеллект включу. Пускайте ответит на русском языке. О, это вообще. Привет! Ответь на русском языке. Назови мне день, месяц и год, когда э, Янукович самоустранился от выполнения своих обязательств и день, месяц и год, когда Верховная Рада Украины э, изменила форму правления с президентско-парламентской на парламентско-президентскую. Янукович фактически самоустранился 22 февраля 2014 года, когда покинул Киев и исчез с политической сцены. А форма правления была изменена Верховной Радой 21 февраля 2014 года. Спасибо. Поэтому не, ну, не, не ври. Я тебе говорю, что ты не прав. Не прав. Это ты так думаешь, что я не прав? А я думаю, что я прав. Я Давай прав. я открою тогда еще постановление. Давай я открою постановление, возможно, еще. Давай Конституцию. Вот какие, по, по, в каком случае президент может покинуть свой пост? Конституцию от Украины. Так он не покидал свой пост, пока мы не выбрали президента нового. Хорошо, а Турчинов кто такой вообще? Исполни исполнял его обязательства. Он... А кто должен исполнять его обязательства? Турчинов. Премьер-министр, кто у вас был? Не, не было. Турчинов? У нас не было премьер-министра Янукович. Да его... ладно, а где он был? Янукович 28 января отстранили. А, а, а где у вас премьер-министр? Так Янукович был? 28 февраля его отстранил. Кто? при Януковиче. Мекола был Азеров. Мекола Азеров был премьер-министром. 28 января Янукович его отстранил. Николай Азаров, все правильно. Вот он должен был. Так его отстранили 28 января, я тебе говорю же. Хорошо. Кто после премьер-министра должен был выполнять обязанности президента? Далее Верховная Рада Украины э, э, выбирает. Но не Турчина. Так, не Турчина выбирала, Верховная Рада Украины. Вот у вас конституцию, вот так вот. вот так да, нет, нет, нет. Не. Смотри, ты говоришь, по конституции Украины должен был премьер-министр. Я тебе говорю, его не было. Вследствие чего Верховная Рада Украины, как высший орган в государстве Украина, проголосовала за Турчинова, за главу Верховной Рады Украины. Так она не имеет такой функции. Как, как... не имеет, если Верховная Рада Украины является высшим органом, и только она может принимать эти решения? Его только избирать могут премьер-министра, или назначать, или назначать президент. Так Верховная Рада Украины не назначала премьер-министра Турчинова, Турчиновым. Она назначила Турчинова исполняющим обязательства Януковича президента Украины? Давай свой интеллект, это спроси, э, где был премьер-министр на момент отстранения Януковича? Так я же тебе спроси. ответил, отстранил Януковича. Нет, спроси, спроси. Хорошо. Вопросов нет. Я думаю. Я думаю это... Хорошо. Ответь на русском языке. Куда пропал Николай Азаров в 2014 году? Он был премьер-министром. Что случилось 28 января? 28 января 2014 года Николай Азаров подал в отставку с поста премьер-министра. После этого он фактически уехал из Украины. В итоге Азаров оказался в России, где с тех пор и проживает, оставаясь в Крым. Клип... Что? Что не так? Что не так? Может быть, не, так. не, так. не может быть госаппарат президент без премьер-министра. Кто на месте Азарова был в этот момент? Когда по законодательству Украины, когда... При... Вот, вот есть... Да, я, ты ж мне задал вопрос, я тебе отвечаю. Когда премьер-министр в Украине подает в отставку, идет полностью весь кабинет министров вместе с ним в отставку. И на момент 20 февраля 2014 года у нас не было премьер-министра в Украине, а был исполняющий его обязательств который также убежал позже на Россию. Но согласно законодательству, выполнять обязательства президента Украины, исполняющие обязательства премьер-министра, не может, а только премьер-министр. И на основании этого высший орган в Украине, Верховная Рада Украины, назначила ИО президента Турчинова как главу Верховной Рады Украины. Нет, неправильно. Давай сделаем так. Вот ты поинтересуешься. Ты, смотри, у, у тебя нет знаний. Ты не знаешь, кто был премьер-министром, почему он подал в отставку, куда он убежал, кто выполнял, э, исполнял обязательства премьер-министра, почему Турчинова назначили. Я, ты мне задаешь вопросы, я тебе отвечаю, ты говоришь, что я врю, я включаю искусственный интеллект, он это подтверждает, мои слова. Вот, ты после этого говоришь, это неправильно. Так, возможно, ты сперва выучишь эту информацию. На сьогодні будемо прощатися. Давай, ти підготовишся, вивчиш хоча б елементарне, чому Ніколай Язаров подав відставку. І на следующий раз ми з тобою пообщаємося. Тільки щоб ти знав нам більше, ніж сьогодні. Напишіть свої коментарі, думки. Дуже чудова розмова з росіянином, який стверджував, що я кажу неправду. Потім просто, щоб я використав штучний інтелект, я його використовую, а він далі продовжує стверджувати, що це неправда. І поставте лайк, піднімайте активчик.